Давным-давно это было. Так давно, что сказкой стало. В некотором царстве, в некотором государстве родился добрый молодец Фет Фрумос. Рос малыш не по дням, а по часам, всем на удивление, матери на восхищение. Расти большой, расти сильный, расти красивый. Через голову кинуть, а? Подходи, не робей! Ну, давай! Давай, Василий! Я еще никому спуска не давал. Не хвастай, видали мы таких. Ну, держись, Фет Фрумос! Тебе показалось. Это человек кричал. Какой? У тебя в ушах звенит. Но я же слышал. Слышал. Завяжи потуже. Да я уже ничего не вижу. Не подглядывай. Дай-ка я поправлю. Вот так. Все? А теперь крутись.
Слышали? Что? Кричал кто-то. Может, птица кричала? Никто не кричал. Это зверь какой-нибудь? Человек. Услышав в третий раз крик, Фет Фурмо стал готовиться в дорогу дальнюю. Ибо нет грома без молнии и крика без боли. Куда ты? Не уезжай. На кого ты покидаешь меня, сынок, оставляешь одну одинешеньку? Надо, матушка, надо. Три раза кричал кто-то, и сердце перевернулось от этого крика. И нет мне больше покоя. Я должен поехать и узнать, кто и почему кричит. Через великие испытания пройдешь ты, сын мой. Через великие искушения. И будут эти испытания тебе по плечу. А вот... искушение. Деньги слепят, вино отнимает ум, женские чары ведут к гибели. Я вернусь, матушка, вернусь. Возвращайся. Счастливо оставаться, родная. Привяжи к поясу нить, она мне подаст весточку о тебе. Полетишь ветром, задрожит, как струна, остановишься в пути, и она замрет. А порвется нить, знать беда с тобой. Впереди Фет Фрумоса ждала дорога дальняя, пути неизведанные, опасности полные. Кто дома не сидится, добрый молодец? Посуженный стосковался по друзьям или по белу свету? Не посуженный, не по друзьям и не по белу свету стосковался я. Иглой мне колет сердце чей-то крик. Впервые услышал я его еще малышом. Потом еще и еще. Сердце переполнилось болью. И нет мне больше покоя, покуда я не узнаю, кто и почему кричал. Это я кричал, когда ты еще малышом был. Ты кричал так, что осыпались леса, мутились воды, дрожала земля. Почему? Поехал я биться с чудовищем Лауром Балауром, чтобы вызволить из неволи сестру мою Иляну Косинзяну.
Но страшилище оказалось сильней. И вот обрушило на меня эти скалы. А кто кричал второй раз? Мой средний брат. А третьего дня кто кричал? Меньшой брат. Они тоже поехали биться с Лауром, Балауром. Вот этой дорогой. Поехали и не вернулись. Видать, нет на свете силы, которая одолела бы дракона. Я справлюсь с Лауром Балауром. Но сначала мне нужно тебя освободить. Свалить с тебя скалу. Доброе у тебя сердце, Фет Фрумос. Но свалится эта скала с моей спины только тогда, когда свалится голова с плеч Лаура Балаура. И по сей день он сжигает хлеба и сушает реки. Но тогда ты дожидайся, а я пойду. А тропинка над моей головой вьется. Она тебя выведет на дорогу к царству Лаура Балаура. Удачи тебе, Фет Фрумос! Удачи тебе! Привело тебя в эти края, молодец? По любимой ли стосковался? По друзьям или по белу свету? Не по любимой, не по друзьям и не по белу свету. Иглой мне колет сердце чей-то крик. Впервые услышал я его еще малышом, потом еще и еще. Вот и пустился в путь дорогу узнать, кто и почему кричит. Если не тоска по суженой, по друзьям или по белу свету, привела тебя, то знай, второй раз кричал я. Ты кричал так, что осыпались леса, мутились воды, дрожала земля. Почему? Поехал я вслед старшему брату на битву с Лауром Балауром. Похитил это чудище Иляну Косензяну, сестру нашу. Но осилил меня Балаур в неравной борьбе. Поднял ветер, пески и напустил их на меня. Лаура Балаура, я одолею. Скажи мне, как тебя из песков вызволить. Доброе у тебя сердце. Но знай, пока не слетит голова Лаура Балаура, не стихнут ветра и перестанут расти пески надо мной. Возьми-ка мой меч, молодец, он в боях жестоких закаленный. Возьми, он послужит тебе в бою. Спасибо. Спасибо тебе. Прощай.
осилил Фетфрумос вихри злючие, одолел пески сыпучие. Жажда мучила его, силы иссякли, а пустыни конца края не видно. Потерял он в песках и коня, и саблю, и дорогу. Куда идти дальше? Кто укажет путь к царству Лаура-Балаура? Вот какая участь постигнет тебя, если переступишь границы царства Лаура-Балаура. Передайте Лауру-Балауру, что жить ему осталось недолго. Пусть готовится к битве. Ты ли это, богатырь? 7 дней назад кричал смертным криком. Да. Отправился я вслед за старшими братьями на битву с Лауром, Балауром. Думал сестрицу свою высвободить. Да видно, нет силы на белом свете, которая победила бы коварного злодея. Есть новости, гонцы! Скажем только Лауру-Балауру. Что? Сейчас же докладывайте мне! Говорите. Фетфрумос в нашем царстве-государстве. Не побоялся он судьбы, воина который на плечах скалу держит. Не судьбы воина, который в песок зарыт. Не участи того, которого мы бездыханным в долине змей бросили. Фетфрумос дерзнул сказать, что его величеству жить осталось недолго. Я не ослышался. Моя смерть близка. Мы еще поглядим, кто из нас погибнет. Я или этот ваш, как ничтожный хвостун? Конечно. Моя дуда! Нет, не твоя не дуда! Не твоя дуда! Нет, не твоя! Моя шапка! Не твоя шапка! Моя шапка! Моя, не моя. Твоя. Опинки мои! А мои опинки! А не твои! Мои. Отдай! Не отдай! Ох, не дай! Не хуже отдай. Будет! А вот тебе! Вот тебе! Вот тебе! А вот тебе! Моя дуда! Отдай дуду! Вот тебе! Что вы там не поделили, уроды? А может, попросим путника? Пусть нас рассудит. Да, да, да. Уже, коли забрел в наши края добрый человек,
помоги нам разобраться. У нас никак не получается. Дал нам отец шапку, Дуду и Опинки, а мы никак поделить не можем, хоть убей. Хоть убей. Хоть убей. Из-за этого вы такой шум подняли. Много он понимаете. Стоит обуть волшебные опинки, и можно по воде, как по земле, ходить пешком. А шапка тоже волшебная. Сдвинешь на ухо, и тут же невидимкой становишься. Да. Может усыпить и разбудить, кого хочешь. А зачем он их вам дал? Все хочет знать. Чтобы с Фред Фрумосом расправиться. Так вот. Что? Я и есть Фред Фрумос. Эй, да куда же вы? Врешь ты все. Пугаешь? А нас не испугаешь. У тебя нет ни коня, ни палицы, ни сабли. У Фред Фрумоса вот такая палица. А сабля вот такая. Зато у него нет такого коня, как у моего отца. Да. У моего отца конь белый, как молоко, ест угли и пышет пламенем. А ударит копытом, земля расступается. Да, заржет. Да. Небо на землю падает. Да, да. А что, если Фред Фрумос его уведет? Нет, он его прячет на диком острове. Да, в том самом табуне, который пасет Ильяна Косынзяна. Даже мы туда попасть не можем. Так вы говорите, рассудить вас по правде? Рассуди. Рассуди. Трудную задачу вы мне задали, но я вам помогу. Помоги. Помоги, помоги. Помоги, помоги. Зачем вам все эти вещи порознь? А как? А вот если бы ими владел кто-нибудь один из вас, это сила, с которой Фред Фрумосу не справится. Правильно. Да, да, да. А потому я вам скажу так. Все это должно принадлежать одному. Мне! Да, конечно, было бы хорошо. Но как это сделать? Очень просто. Вы знаете, что вон за той горой находится? Знаем, колодец. Правильно. Так вот, вы оставляете вещи здесь. Нет. Здесь. Да. А сами бегите к колодцу. Набирайте полный рот воды. И кто вернется первый, забирает себе все. Понятно? Понятно. Становитесь в ряд. И... пошел! Теперь у Фред Фрумоса есть и волшебные опинки, и волшебная дуда, и шапка-невидимка. Еще бы волшебного коня. Обманщик! Верни все! Отдай опинки! Опинки! Шапку! Шапку отдай! Дуду! Дуду отдай! Что мы отцу скажем? Он прибьет нас! Отдай шапку! Опинки верни! Отдай Дуду! Дуду! Окружают остров дракона воды широкие, омуты глубокие. И стражи там, видимо-невидимо. Да не беда. Слышишь? Что? Кто-то по воде идет. Дурак. Точно. Кто-то идет. Показалось.
Наверное, показалось. Дай поспать, что ли. Кому в голову придет в такую глушь забрести? Я шлёп-шлёп слышу. Да ладно тебе. Наверное, это несчастная Ильяна опять туда хлятину лупит. Ой. Ты что дерёшься? Ты что дерёшься? Ты дерёшься? Ты дерёшься? Ты что, за что? Ну да. Встань, лошадка, поднимись. Может, убежим с этого проклятого острова? Нет, Ильяна, хоть корми, хоть бей, не подняться мне без волшебной дуды. Ты откуда, Витязь? С неба, что ли, упал? С неба. А как ты мимо стражи прошел? Прячься скорее, а то увидят тебя здесь не сдобровать. Да не бойся ты за меня, Ильяна. Собирайся в дорогу, я пришел за тобой. Правда? Да. Откуда ты меня знаешь? Знаю. Обо мне все позабыли. Старший брат, средний брат, младший. Никто не идет из неволи вызволить. Не позабыли, Ильяна. Все твои братья пошли по твоему следу. Но Лаур-Балаур напал на них и победил их в неравной битве. На старшего скалу навалил, на среднего пески напустил. А младшего, да что там говорить. Но я убью чудище. Я спасу и тебя, и твоих братьев. Это тебе говорю я, Фет Фурмос. Верь мне, Ильяна. Ты не знаешь, Фет Фурмос, сколько слуг у змея. И потом у него 3 старших сына. Один бросит палицу, звезды с неба сыпятся. Второй взмахнет саблей, леса под корень валятся. А третий, который мне в мужья набивается, бросит кого озень, горы рушатся. И ты хочешь одолеть Лаура-Балаура без оружия, без коня? Я одолею его. Покажи мне его коня. Это конь Лаура-Балаура? Нет. Может, этот? Нет. Этот? Вот это несчастье и есть конь Лаура-Балаура. Вот это жалкая кляча. Да, эта жалкая кляча превращается в волшебного скакуна, когда хозяин пожелает. А ты не знаешь, как Лаур-Балаур превращает его в волшебного коня? Как же не знать? Он играет на дуде. На дуде? Да. На этой? Да. Откуда она у тебя? Приказывай, хозяин. Куда вести тебя? Я-то прикажу. Но будешь ли ты служить мне верой и правдой? Лаур-Балаур мой заклятый враг. Он убил моего хозяина. Теперь я буду служить тебе.
Ну вот. Здесь мы и расстанемся с тобой, Ильяна. Возвращайся к отцу с матерью и передай им, что братья твои живы и здоровы, что скоро вернутся и утешат их на старости лет. Счастливо оставаться. Берегись, Ветфрумос. Берегись. Не забывай мой наказ. Бойся Лаура Балаура, его сыновей, его коварных дочек. Но больше всего бойся его матери-ведьмы. Спасибо тебе. Спасибо. Счастливого пути. Конь мой! Что я буду делать без своего волшебного коня, который бежит быстрее мысли, летит быстрее ветра? Без дуды не смог бы разбудить Ветфрумос коня. Не смог бы. Без шапки не смог бы он пройти стражу. Не смог бы. Без опинок. Он обманул. Что? Обманул. Забрал и шапку, и опинки. А вы-то откуда все это знаете, бездельники? Оставь их, мать, оставь, это я им дал, я. Ты? Да, я же думал, что они уже совсем взрослые, голова-то на плечах есть. Да у них голова такая же, как и у тебя. Вот что бывает, когда меня не слушаются, чтобы ноги вашей не было во дворце, пока не вернете волшебные вещи. Вон отсюда! Ну что ты? Конь мой! Ну что ты сидишь мокрой курицей? Конь как узнал, мой. Что смерть твоя близка, от страха поглупел. Ну встань, встань, подымайся. Ну подумай, подумай. Зачем тебе дадено слуг и воинов, видимо-невидимо? Чтобы защищать меня и мое богатство. Правильно. А зачем ты тогда растил верзил сыновей? Чтобы... Чтобы еду, питье переводили, да? Пусть едят. Ха! Чтобы они гуляли, веселились и пролеживали себе бока. Ну и что в том плохого? Пусть веселятся себе. Я здоровье. Вот что тебе скажу. Коль суждена тебе встреча с Ветфрумосом, ты встретишься с ним, но встретишься последним. А? Но сперва на бой пойдут твои старшие сыновья. Пошли их, пошли их. А? Понял. Позвольте сюда старших сыновей. Напои Ветфрумос сладкой колодезной водой. На острове вода была соленая. Что ж, дружище, давай, утолим жажду. Была бы у меня снова шапка, отомстил бы я. Подкрался бы незаметно, как стукнул бы Ветфрумоса по башке. Ага. Искры бы из глаз посыпались. Очутись у меня моя дуда, я бы сыграл, усыпил бы его. Были бы у меня мои опинки. А есть-то хочется. Я придумал, что делать. Ну? Что? Вырым яму и прикроем ее ветками. И он провалится туда. Да! За мной! Эх!
Так. Вот. Хорошо. Так, теперь мы ему покажем. Теперь он в наших руках. Так, давай, давай. Веточку. Так, так, это мы положим. И я веточку. Так, так, так. Эй! Ого, глубокая. Глубокая. Ту-ту-ту-ту. И вперед. И... Не надо. Ой. Едет. И что будет? Что будет? Что будет? Я столько дней в дороге. Ноги не держат. Может, пустите переночевать? А завтра я пойду дальше. Водички испить бы. Жажда замучила. Приняла бы я тебя, милая девушка. И в дом впустила бы. И стол накрыла бы. И постель постелила бы. Да только как мой сынок пустился по белому свету, не спускаю я глаз с этой нити. Вот и огонь погас в печи, и вода в ведре кончилась. Может, я помогу вам? А может, я подержу этот клубок? Нет, милая. Этот клубок, как кручина, тяжел. Никому его не удержать. Разве только матери. Разматывается нить потихонечку. Значит, жив. Здоров мой сын. Едет дальше. А как начнет метаться? Значит, в большой опасности Фет Фрумос. Фет Фрумос ваш сын? Ты его видела? Видела. Скажи, где мой сын сейчас? Что с ним? Теперь Фет Фрумос, наверное. Это и есть Фет Фрумос? Да, это я. Ты! Ha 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 ha
И этого цыпленка боится наш отец. С ним мы должны сражаться. Смотри! Великая премудрость. Звезду шибу! Нашел чем удивить. Ну-ка, покажи, на что ты гораз. Я не с вами биться пришел. А с отцом вашим, Лауром Балауром. Сначала будешь биться с нами! Куда ты девал невесту мою, Ильяну Косензяну? Погоди, брат! Отберем поначалу отцовского коня, опинки, шапку, дуду! Пусть сначала со мной силами померится. Выбирай, Фальфурмос, на чем будем биться? На саблях, палицах или же на кулаках? На кулаках, так честнее будет. Палец! Тебе и дорога. Умеешь палец и владеть, Фальфурмос? Посмотрим, что ты стоишь в кулачном бою. Ты тоже мастер, Фальфурмос. Давай теперь бороться. Ah!
Отдохнем, Фэт Фрумос. Давай, отдохнем. Надежда и опора. Всех троих. Всех троих сыновей погубил злодей. Это ты, мать, во всем виновата. Это ты послала их на верную смерть. Вот они и погибли. Как теперь быть? Циц! Не реви. О, видать, пробил мой смертный час. От судьбы не уйдешь. Ты же сказала, что я умру последним. Не реви. Не реви. Не реви. Дай подумать. У тебя есть еще дочери. Уже дочери. Что с них возьмешь? С баб-то дочери. Что может женщина, то мужчине не снилось. Вы что-нибудь слышали о Фет Фрумосе? Слышали, слышали, баба. Этот разбойник погубил ваших старших братьев. Фу. Да, погубил, потому что они такие же бестолочи, как их отец. Только на силу понадеялись. Но есть и другая сила, пострашнее, губительнее. Искушение. Вино. Деньги. Женские чары. А что это такое? Золотом заманите. Вином силу отнимите. Чарами ум заворожите. Да кто ж на них станет смотреть, на этих кикимор, мать? Мне на них тошно смотреть. Не пойму, в кого они такие? Помолчи. Пока я зеркало перед тобой не поставила. Не понял. Не понял. Ох, замолчи. Перед такими красавицами никто не устоит. Сегодня же принесите голову Фет Фрумоса к ногам отца вашего. Ну, мать, ну не ожидал. Они мои, все. Чудеса. А теперь, друг мой верный, поспешим во дворец Лаура Балаура. Не торопись, Фет Фрумос. Отдохни и наберись сил. Впереди у тебя битва, тяжелая битва. Отдохни и ты. Thank you.
Через великие испытания пройдешь ты, сын мой. Через великие искушения. И будут испытания эти тебе по плечу. А вот искушения, деньги слепят, вино отнимает ум, чары женские ведут к гибели. Нам, Фет Фрумос. Деньги слепят. Вино отнимает ум. Отдохни с дороги. Забудь о печали, о невзгодах забудь. Радость и счастье здесь ты найдешь. Ах ты, замолчи! Дуры! Дуры твои дочери! Дуры! Дуры! Дуры, как и твои сыновья! Замолчи, не скули! Точи саблю! Готовься к бою! Пришел твой черед! Говорят, у этого Фет Фурмоса кулак-то посильнее моего. Мать! Ну что? Что? Мать, бросай все. Бежим. Куда? Бежим.
Куда бежать? Хоть на край земли. Чего боишься, не избежишь и на краю земли. Мать, что делать? Мать. Думай. Пойдем на мировую. Ну нет. Мать. Да ты что? Другого выхода нет. Он убил моих старших сыновей. Он убьет и нас с тобой. Ну, раз так. Думай, мать. Палица его не взяла. Давай, ты способна. Кулаком его не испугаешь. Борьбе его не одолеешь. Искушения ум не отняли. Ничего. Скручу его тоской по матери. А? Правильно. Тоской по матери. Ну, берегись, Фет Фрумос. Спокойно, Нить. А мое сердце чует неладное что-то. Где ты, сын мой? В каких краях? По каким горам и долам, путям, дорогам дальним носит тебя верный конь? Сынок! Матушка? Ты ли это? Я, сынок. Матушка. Неведомо Фет Фрумосу, что обнимает он не матушку родную, но ведьму злую. А матушку его слуги черные в неволю к Лауру Балауру увели.